Вітаю вас. Це програма Власний погляд і про нерухомість у кризовий період. Ми говоримо із Сергієм Злидним, президентом Асоціації фахівців із нерухомості України. Вітаю вас, пане Сергію. Власне, як політична нестабільність і коливання курсу валют відображається сьогодні на ринку нерухомості? Да, это очень часто задаю. Такой вопрос задают именно и население, и в общем-то, и потребители, и журналисты. То есть, как повлияют вообще политические вот эти все моменты на рынок недвижимости? Ну, начнем сначала с политики, потом чуть-чуть э, об экономике. А, вообще как бы политическая ситуация, то есть нестабильная политическая ситуация всегда влияет на рынок недвижимости однозначно. Классно, э, негативно? Ну, в данной ситуации, конечно, да, потому что рынок недвижимости он э, находится на позитиве лишь только тогда, когда на нем происходит очень много транзакций, очень много э, так сказать, движений, купли-продаж моя темы все стабильность? Да, конечно, это стабильность. Поэтому рынок недвижимости однозначно любит только стабильность, только стабильную экономику и только процветание. Недаром говорят, кстати, семья, самые ценности большие ⁇ это семья, дом. Вот. Поэтому, конечно, рынок недвижимости не любит никаких нестабильностей. Но однако, вот тут есть определенный нюанс, как повлияла, сейчас влияет политическая нестабильность на рынок недвижимости. Дело в том, что вот как раз рынок недвижимости очень сильно застабилизировался. То есть очень многие эксперты говорят о том, что рынок недвижимости умер, его нет, в общем, все там остановилось и так далее. Это совершенно не так. Дело в том, что необходимые операции на рынке недвижимости проходят. Сегмент аренды, в общем-то, довольно-таки живой, то есть происходят определенные транзакции. Вот единственное, что объемы, конечно, стали гораздо меньше. Ведь и, и снизился, да, все, конечно, так? стали меньше, но на ценовую политику это никак не повлияло. То есть на рынке, недвижимости, да, на рынке недвижимости продавцы с целью для того, чтобы как-то немножко пережить вот этот вот нестабильный период, поснимали с продажи свои объекты, то есть они не торопятся с ними расстаться. На первичном рынке строители тоже сняли все свои практически все свои бонусные программы, потому что практически понимают, что избавляться сегодня от квадратного метра не имеет никакого смысла по дешевой цене. Ну а покупатели, как обычно, ожидают момент, может быть, когда-то что-то станет все дешевле. Или, ваша крайней... думка, какие прогнозы, как долго может тревать такой период? Такие спостережения, ну, вот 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 да, ожидания. Вот, могу сказать, что тут надо перейти вот как раз к экономической еще стороне. Это ожидание, так, называемое ожидание финансовой помощи а от Европы и Соединенных Штатов Америки. А как это может быть связано власне, с рынком нерухомости? Вот сейчас мы проанализируем этот момент. Дело в том, что когда в экономику страны заходят какие-то большие, довольно-таки серьезные средства, то они перераспределяются в экономике. Ну, вообще, как бы они оживляют экономику и должны пойти на а, реформы в экономике. А, однако финансовая система, рынок недвижимости у нас очень сильно интегрирован в финансовую систему. В связи с тем, что в нашей стране, к сожалению, можно констатировать факт, что фондового рынка в полном объеме не работает, закон об ипотеке в полном объеме не работает, нет ни ипотечных закладных, ни ценных бумаг, поэтому обычному человеку с целью сохранения капитала ничего не остается, как нести свои средства в квадратный метр. Поэтому, как только вы На вашу руку на сегодня цеварта работает? За такую э, политическую и экономическую нестабильность, за такой ситуацией. Ну вот, э, понимаете, какая? А другого выхода просто нет. Сегодня у э, обычного гражданина есть два варианта это либо идти а, в банк и а, класть эти деньги на снова таки незразумело, ты сможешь пойти забрать да, на депозит, но доверие, но доверие к банкам mm -hmm. у нас мы сами понимаем очень сильно подобрано, э, uh -huh. подорвано, но ну, в, в том числе как и, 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 и у потребителей к банку и у банков потребителей, то есть ну, тут уже давнешнее противостояние еще с 2008 года идет о невозврате там кредитов и так далее, вот, поэтому э, остается лишь только одно, что как только появляются определенные дополнительные средства, соответственно, они перераспределяются в квадратный метр. Поэтому сейчас очень есть огромная опасность в том, что как только пойдут первые транши в нашу экономику, что соблазн сразу их сохранить, приумножить и тем самым не направить по целевому назначению. Первые транши ни в коем случае не должны перенаправляться на коммерциализацию. То есть, потому что есть горячие головы, особенно это касается бизнесменов, которые считают, что данные средства в первую очередь должны поступить, получить, э, так сказать, бизнесмены средний в первую очередь руки средний мелкий бизнес оживиться и они поднимут экономику. Ни в коем случае при э, нынешней экономике без реформ внутри экономики, особенно финансовой системы э, ничего не будет. Поэтому данные средства государство должно распри, э, распределить в первую очередь на реформы э, своей, э, своей экономики нашей страны. А вот дальше эти реформы с собой потянут следующий э, шаг – это э, оживление бизнеса, безусловно, потому что э, реформы приведут к инвестиционной привлекательности вообще э, нашей страны и в первую очередь рынка недвижимости. Поэтому, э, исходя из этого вот такого так такого краткого анализа… рынок нерухомости повязан с бизнесом? Безусловно. Э, исходя из этого, вот, из такого краткого mm -hmm. анализа, мы э, можем сделать выводы, что оживление если, конечно, наша страна получит эти транши вовремя, и они будут направлены по целевому назначению, то инвестиционная привлекательность рынка недвижимости где-то начнем мы ощущать где не раньше ноября месяца. Поэтому отсюда и выводы что рынок недвижимости будет в состоянии э, находиться как бы пережидания вот этих вот всех а, не гораздо да, до конца Да, где-то до ноября а, месяца. Но, как правило, зазвучаю летний период, он також, в принципе, неактивным есть рынок на руках. Да, это, конечно, безусловно, и сезонность повлияет на на рынок недвижимости, всегда влияет сезонность при любых обстоятельствах, если, конечно, не происходят какие-то а, псевдоэкономические реформы, как в 2013 году. Доброе, если был... мы говорим про активизацию, например, на конец року, можно говорить про и поднятие кількістю продажу, купівлі продажи операции с нерухомостью, и э, пожвавление самого рынка, власне, и будут, чи будут подниматься цены? А, теперь о ценах. цены, а, цены а, вот на данный момент цены а, стоят на месте, а, ничего не происходит с ценами, и а, я думаю, что такая ситуация будет до конца года. Нужно будет, можно ожидать к концу года увеличения транзакций, вполне такая вероятность есть, но роста, квадратного роста цены на квадратный метр, безусловно, не будет. Но есть определенная оговорка в гривне в национальной валюте или все-таки в долларах. Дело в том, что я говорю сейчас о долларовом эквиваленте квадратного метра. То, что касается в гримнах, то, безусловно, и сегодня мы уже видим, что как во всех других сегментах экономики, так и на рынке недвижимости происходит индексация квадратного метра на первичном рынке. А первичный рынок ценовой законодатель. Поэтому, это за, за прорывным рынком полезные и вторичный рынок. Да, безусловно, это два сообщающихся сосуда, и тут разобрать даже невозможно. Угу. Их, поэтому безусловно индексация в гривневом эквиваленте будет происходить на первичном рынке, а вторичный рынок у нас был более долларизированный, скажем так. Да, действительно более. Поэтому там никаких движений не должно происходить ни в сторону увеличения, ни в сторону падения. Подчеркиваю. Еще есть один нюанс, это Нужно четко отличить два понятия – снижение, коэффициент снижения квадратного метра вот, ценового или падение. Падение мы не ожидаем, потому что это резкое снижение цены за короткий период времени. А вот небольшое снижение цены до конца, до осени, вполне вероятно, кстати, очень сильно на это повлияет именно отпускной, не только ситуация, в которой мы находимся, но еще и отпускной А какие это может быть и снижения? Вартості квадратного метру, ну насамкінець, ми е, з 2010 тисячі десятого року постійно наблюдаємо небольшої зниження в переділах від 1,5 до 3, в некоторых сегментах до 5%. А от давайте осіб. згадаємо революційні події на в центральних вулицях, теж mm -hmm. саме вулиці Грушевського, Інститутська. Пам'ятаєте, коли виставляли масово квартири на продаж у центрі столиці? Зараз така тенденція вже е, не спостерігається. А, ну, во-первых, я, я, наверное, все-таки опровергну. Не было выставления никакого массового. На... Это просто, я не знаю, наверное, какая-то информационная сенсация, которую там какой-то период времени, в общем-то, муссировали на просторах средств массовой информации. Могу сказать, что даже в этот период никакого массового выставления квартир не было. Ну, во-первых, в делом квартале не так уж много квартир. Во-вторых, эти квартиры используются по целевому назначению. Очень много они сдаются в аренду а, и используются для тех же а, урядовцев, которые здесь проживают, либо приезжих. Поэтому смысла сдавать их не Ну и третьих, владельцы данных квартир не бедные люди, а, в общем-то. А, и... А, то есть от собственной в этот да, кризовый период они не бояться. Да, конечно, да, не было. Есть, была небольшая там, паника 2-3 дня, ну, кто-то там выставил, скорее всего, больше прозондировать ситуацию, ну как быстро там уйдет вот эта вот квартира, а есть ли на нее именно в данный момент спрос. Добре, это квартира, а что касается Теперь А, сегмент загородной недвижимости, ну теперь это мы уже не урядовый квартал, это мы уходим в сторону. Сегмент загородной недвижимости а, действительно пользуется малым спросом сегодня, но это не, касается, не сильно связано с, с политико-экономической обстановкой страны. А еще власть уплывает. А, дело в том, что э, в свое время этот сегмент был очень сильно переоценен. Когда, у нас, когда в экономике страны находилось очень большое количество средств, они точно так же перераспределялись на рынке недвижимости. Именно в этот момент владельцы очень сильно болели гигантоманией. Гигантоманией в прямом смысле слова. От постройки, я имею в виду, вот, до вкладывания денег, до, в отдел, до отделки данных домов. ну, Я имею в виду, как обычно, с шиком, с роскошью. Uh -huh. вот, я бы сказал так, дорвались в определенный момент, вот, получили такую возможность. Никто в тот момент не думал ни о повышении газа, ни о повышении коммунальных услуг, ни о содержании, ни налога на недвижимость, ни о чем. Сегодня данные объекты действительно очень дороги в содержании. Это раз. Второе, они не могут сегодня использоваться по прямому своему назначению, потому что они не приспособлены к нормальному жилью. То есть это действительно огромные апартаменты. Так вот для спроса, который еще тогда существовал, такие объекты нужны были, но не в таком количестве и не в такой застройке. Поэтому вот скорее всего именно эта ситуация сегодня повлияла на эти э, дома и э, все пришло вот в нормальное состояние, потому что сегодня пользуются э, дома спросом. И продолжают uh -huh. пользоваться. Это, конечно, 30-60-километровая зона вокруг Киева и городов-миллионников, безусловно. Это, конечно, земельные участки в пределах 20-25 соток, не более того. Вот. И дома в пределах 250, ну максимум 300 вместе с гаражом вот квадратных метров. Какие-то квартиры на сегодня используются по Теперь да, квартиры. Квартиры это более экономный сегмент, мы это прекрасно понимаем. Но есть, есть тенденция, по которой наша ассоциация, благодаря нашей базе реальных сделок, которая это уникальная наша, наш продукт, только у нас он существует, мы отследили. Последнюю тенденцию, что стали приобретать, ну, то есть транзакции проходят больше в сегменте двухкомнатных квартир, а не как раньше однокомнатных. З uh, чим это связано? Ну, а власне, на вашу думку, от як позначиться підвищення комунальних послуг на 70%? Uh, я... Знаете, мы считаем, как эксперты, как и считаем, да никак оно в общем, не повлияет, практически на ценовую характеристику объекта недвижимости. Не, ну, можливо, вы будете бояться купить великие квартиры. в uh, зв'язку з цим. Uh, ну, я думаю, нет. На искоренее, вы вряд ли, потому что больших квартир не так уж и много. Вот. А те, кто их приобрел, я не думаю, что он на них сильно... Не будет сможет да. этого платить. Они смогут. Вот в сегменте аренды, вот там, скорее всего, можно больше повлиять. Но, как, что самое интересное, не на увеличение аренды, а на уменьшение. Почему? Дело в том, что. Чтобы сказать еще, что ценовая политика будет падать? В аренде немножко будет снижаться в связи с повышением коммунальных услуг. Uh -huh. Правда, нонсенс говорю, да? Но в целом это абсолютно нормально в связи с тем, что покупательская способность, а здесь она играет большую роль. Потому что именно в этом сегменте мы можем говорить о простом паристичном гармонии Украины, который а, действительно м, зависит от дохода, е, ежемесячного дохода, то он выделяет на аренду, к примеру, в размере 4000 гривен. Uh -huh. И он сегодня не может сделать больше 4000 гривен. И, и сегодня в этих 4000, ну, вчера в 4 тысяч гривнах, коммунальные услуги составляли, к примеру, 20% всего лишь. Тем самым 3,5 тысячи гривен получал, получал арендодатель, и арендатор еще оплачивал отдельно коммунальные услуги. А коммунальные услуги у нас так по практике оплачиваются отдельно. Ну, понятно. Поэтому сегодня. Все будет удерживаться в этих же пределах 4 тысяч гривен. Просто доля коммунальных услуг здесь увеличивается, и доходность, и доходность, и доходность самого uh -huh. а, арендодателя снизится. Хотя в целом вроде бы арендная ставка, как была 4 тысячи гривен, так и осталась за однокомнатную квартиру. Сегодня Кстати, появилась информация про то, что люди, которые сдают свои квартиры у найм, не хотят брать а, самой а вартистие этого найму в гривнах. У гривнах хотят брать гроши, а не в долларах. К чему властность так повязана? Читается действительно так? Mm. <laughs> ну, скорее всего, э, во-первых, в какой валюте рассчитываться, это вопрос очень индивидуальный. А, вот, э, в гривнах или в долларах. Но ну, мы не отслеживали такой тенденции, чтобы, вот, например, э, мы хотим только в гривнах uh -huh. или мы хотим только в евро или в долларах. Сегодня в долларах. Сегодня э, к этому вопросу стороны в аренде подходят очень либерально. И, конечно, стремление брать в гривне, это, скорее всего, а, ну, в общем-то, у нас и до этих всех событий в основном в аренде присутствовали гривны. Вот, поэтому, ну, Але мы с не тем, что гривна падала, доллар поднимался, евро. Ну, это не сильно влияло на сам на, на, на самі ставки, на арендні ставки не сильно повлияє. Ну і на сам кінець у нас дуже мало часу. Урядова пропозиція податок на нерухомість. Тепер обкладатиметься нерухомість не житлова, а загальна площа. Як власне це позначиться, дуже коротко ваша коротко дуже просто. Я як експерт в ринку недвіжності, можу всіх по першу успокоїти. Никакого большого налогообложения не будет. Нужно только посмотреть ставку. Во-вторых, просто привели в порядок, как и должно быть. Uh -huh. Потому что жилая площадь, очень большая разница между жилой площадью и общей. Общая площадь более унифицированная. Поэтому стало более, более прозрачной и для налоговиков, и для, и для населения, как будет начисляться Даний налог, тому нічого тут страшного немає. 120 квадратних метрів. Це не така низька площадь, яка обладає чуть ли не кожний второй українець. Вряд ли зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую за фахову оцінку ситуації на ринку нерухомості. Глядачам нагадаю, у нашій студії був Сергій Злидень, президент Асоціації фахівців із нерухомості України. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі!